Ретривер по кличке Рекс прекрасно жил в одной скромной семье. Частный домик, небольшой огород, а вокруг огромные просторы, леса и речка. Но все хорошее рано или поздно когда-то заканчивается. Подрастающее поколение рвалось перебраться в большой город. Семья решила переехать в городскую квартиру, оставив дом вместе с псом, и только приезжать кормить его, так как взять собаку в квартиру не представлялось возможным. Конечно, Рексу это не понравилось, он день и ночь скулил и отказывался от еды, каждый день наблюдая, как его хозяева уезжают без него. Спустя полгода семье надоело ездить, и они приняли решение отдать его соседке, которая должна была подыскать Рексу новый дом. Пес лаял и вырывался из рук девушки, в последний раз наблюдая, как от него уезжают хозяева. Его бросили, теперь уже навсегда. Девушка искала ему хозяев, пес не хулиганил, даже отказывался гулять, лишь только тихо лежал на коврике и смотрел в окно. Но вот золотистого красавца решили забрать. Мужчина, лет 40 на вид, улыбчивый и милый человек, так и не подумаешь, что за этим поведением может стоять что-то ужасное. Он забрал Рекса к себе. Недобрый взгляд сразу упал на собаку, стоило им только пересечь порог. Рекса посадили на цепь, накормили и ушли. Он сразу начал лаять и выть, ему хотелось узнать новый участок, и, конечно, его все еще терзала грусть от предательства хозяев. Не выдержав воя, разгневанный мужчина тут же выбежал с прутом. Собака металась по углам, докуда могла дотянуться, мужчина жестоко бил пса, выкрикивая команды, и если пес моментально не сообразил, снова бил. Теперь собачий вой сменился на громкое скуление. Только когда все тело бедного пса исполосовали кровавые раны, и он уже не мог бежать, а замертво повалился на землю, человек остановился. Животное лежало так до тех пор, пока сам не пришел в себя, раны болели, но уже затягивались. После этого мужчина решил обучить Рекса новым командам, и если тот не понимал с первого раза, хозяин снова бил его. Так продолжалось несколько недель, пока пес не укусил его. Для нового хозяина это стало последней каплей. Так как дом его стоял на берегу реки, никто его не слышал. Хозяин решил поиздеваться над животным. Чтобы пес не двигался, он ударил его несколько раз поленом по голове, и сознание пса помутнело. После, человек, словно зверь, начал пинать бедное животное, кости превращались в ничто, а ярость мужчины не утихала. Кровь хлестала на золотистую шерсть, и Рекс отключился. Охваченный яростью, мужчина решил, что пес умер, и выкинул его у баков с мусором в ближайшей деревне. Рекс чудом выжил, раны на теле через несколько месяцев затянулись, но шрамы остались. Лапы плохо функционировали, они не могли зажить, и он через боль бегал, побирался на помойках, не подпуская к себе людей. Ребра торчали, его тело было похоже на обтянутый кожей скелет. В этот день он опять направился попытать счастье на помойке, роясь в баке с мусором, он сразу не заметил двух мужиков. Они кинули мусор в бак, и раздался лай, собака вышла и начала поспешно удирать. Подвыпившим мужчинам было смешно смотреть на прыгающего, неказистого пса, и они решили ему помочь, прекратить страдания. В голову пришла мысль накинуть веревку и придушить беднягу. Рекс, не убежавший далеко, увидел, что за ним гнались люди. Он петлял, но в один момент они смогли накинуть на него петлю, дернули, боль пронзила голову. Рекса как подменили, он вспомнил всю ранее пережитую боль, и у него получилось вырвать веревку из рук алкоголиков. Освободившись, он сразу кинулся в лес. Мужчины его даже не догоняли, им стало неинтересно. Пес бежал до тех пор, пока просто не упал, изнемогая от усталости. Рекс тихо стонал, он ждал лишь спокойной и не страшной смерти. Постепенно он заснул. Ранним утром Николай направился в лес собирать грибы, ничего не ожидая, он внимательно всматривался в лесной пейзаж, как вдруг увидел какое-то животное. Это был Рекс, весь в шрамах, скелет просвечивал, а на шее красовалась новая рваная рана. Сердце мужчины жалось, что же с ним бедным сделали. Ни минуты не думая, он побежал вместе с ним к ветеринару. Врач был в ужасе, осмотрев пса, он обнаружил множество шрамов. Никто из ветеринаров этой клиники не видел столько травм на одном животном. Ему сделали несколько операций и провели курс восстановления.
Николай не побоялся забрать пса, которого сам же и спас. Рекс снова был дома, его окружили лаской и теплом, кормили и поили, играли и тискали. В мире не было счастливей собаки, чем Рекс. Он окреп и стал большим, сильным псом. Как-то раз Николай решил прогуляться в лесу и взял с собой своего верного друга Рекса. Они долго бродили по лесу. Пес убежал вглубь, стараясь исследовать как можно больше запахов. В это время Николай оказался в ловушке, с двух сторон на него медленно выходили волки. Видимо, человек и собака случайно зашли на их территорию. Звери не могли этого простить и начали окружать незваного гостя. Мужчина старался не делать резких движений, крикнуть тоже было нельзя, он в западне. Рекс учуял неладное и поспешил обратно к хозяину. Приближаясь, он уловил запах местных хищников. Волки оскалили зубы и уже собирались броситься на человека, но вовремя выбежал пес. Рекс громко залаял и стал ходить вокруг хозяина. Несмотря на то, что пес значительно уступал волкам в размерах, он внушал страх. Хищники оторопели, собака скалилась при одном лишь их движении. Тут Николай вспомнил, что у него в рюкзаке есть сигнальный пистолет. Он сразу же его достал и выстрелил в воздух. Волки поспешно скрылись в лесной чаще. Друзья тоже поспешили убраться домой. Не будь рядом отважного Рекса, могло бы произойти непоправимое, но пес не дал в обиду своего спасителя.